А для этого фильтрующего колодца нам пришлось подвязывать провода и переставлять ковш, поскольку места, как всегда, не было. Весь грунт был вывезен, и в целом мы работали с колес. Перелив был сделан на глубине 3 метра, а общая глубина котлована составила 5,5 метров. Но все же нам удалось установить два рабочих кольца, объем которых составил 5 кубов. По традиции на дно и по бокам засыпали щебень. Затем установили горловины и сделали обратную засыпку. Вот такая красота у нас получилась. Если понравилось, поставь лайк.